Палатка для зимней рыбалки, размер ее 2,40 на 2,40 и 2,20 высота. Трехслойная, утепленная. Утеплена она синтепоном. В палатке имеется два входа. А, кстати, юбочка тоже утепленная на синтепоне. Имеется два входа, два окошка друг напротив друга. Окна глухие и пристегиваются прозрачные окошки на липучках также. Выход под буржуйку, входа под автономку, два кармашка, высота позволяет. Два человека с раскладушками, с буржуечкой. Песня будет. Сейчас плясать нужно будет там. Складывается. Вот такой чехольчик. В комплекте колышки, растяжки и дудки.